был свой герой, и глаза молодых солдат. Эта беда коснулась каждой семьи. Конечно, и у меня в роду те были, кто служили, получали награды за этот подвиг. Сейчас кратенькую информацию вы увидите о моем дедушке. Я хочу, в свою очередь, вам низкий поклон все сделать. Я прадеду спасибо говорю за то, что я люблю, дышу, живу, за то, что светит солнце надо мной, и пули не свистят над головой. Мы вашей памяти святой верны, мы ваши внуки, правнуки, сыны, во веки подвиг ваш не посрамим, родной земли в обиду не дадим. С Днем Победы! Только ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают. В темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз. Раз, два, три. Левой. Левой. Раз, два, три. Опять. Я закрываю стол. Классная машина. Лучше, чем нас. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах.